Привет, ребята, вы на канале Гимнастик, меня зовут Катя, и сегодня я поведу речь про игру Pocket Styler. Это мобильная игра, в которой ты можешь попробовать себя в роли стилиста, подбирая различные образы моделям и соревнуясь с другими стилистами. Эта игра меня очень затянула по двум причинам. В ней можно побеждать, не используя донат, то есть не вкладывая деньги в игру, и в ней не нужно проводить 24/7 своего времени, а это очень классно, потому что когда игра занимает все твое свободное время, в первые моменты это классно, но потом, не знаю, я так не могу, мне не нравятся такие игры, поэтому очень классно, что я могу зайти, поиграть, что-то добиться и при этом уйти делать свои другие дела. И я загорелась идеей сделать гайд для начинающих в этой игре, потому что на самом деле, когда только ее открываешь, сталкиваешься с непониманием, с вопросами и иногда даже немножко разочарованием, и тебе некуда обратиться, потому что в самой игре нет каких-то инструкций, очень мало там каких-то пояснений, и в интернете особо нет контента, посвященного этой игре, поэтому я бы хотела, чтобы было как-то это все скомпоновано в одном месте, и это будет это видео. Если здесь не будет какого-то ответа на вопрос, интересующий вас, пожалуйста, пишите в комментариях, попробуем вместе разобраться. И для вашего удобства не забывайте пользоваться тайм-кодами. Погнали! Итак, самый волнующий вопрос. Как стать трендсеттером? Удивительно, но игра не дает на него ответ, хотя тут нетрудно догадаться, и это, в общем-то, самое главное, что нужно в этой игре. Трендсеттером становится тот стилист, который занял первое место в сезоне, а тренд задает его самый звездный наряд. То есть, для того, чтобы стать трендсеттером, необходимо каким-то образом выбиться на первое место и задержаться на нем. Я сейчас расскажу, что делаю я для того, чтобы это все сделать и достичь высот. Как минимум, второе, третье место гарантировано. Первое, это зависит от того, с кем вы соревнуетесь, потому что если у вас донатер, и вот сейчас я соревнуюсь, буквально на этой неделе, в этом сезоне, я соревнуюсь с человеком, который, очевидно, прям вкладывает дофига бабла в игру, и мы просто то я, то она, то я, то она. Но сейчас я на первом месте, у нас отрыв реально просто 100 очков. То есть даже с людьми, которые вкладывают деньги, можно посоревноваться, используя то, что я предлагаю. Не знаю, надеюсь, что это для вас тоже сработает, но для меня это прям отлично работает, я не вкладываю ни рубля. У меня тут небольшая памятка, в которой я буду поглядывать, чтобы ничего не забыть, ничего не перепутать. Значит, во-первых, в игре существуют события. Это то, что вы видите на основном экранчике, где нарисовано здание, вы видите город, и там разные люди, подходя к которым вы можете создать образ. Это называется событие. Ваша задача максимально участвовать во всех событиях. Опять же, я сегодня буду говорить много достаточно очевидных вещей, но даже глядя на то, как играют другие люди, я вижу, что многие не используют даже эти очевидные вещи. Даже если вам не нравится образ, который вы составили, даже если он выглядит как дерьмо, нужно отправлять, если у вас есть такая возможность. Потому что чем больше событий, в которых вы принимаете участие, тем больше корон вы получите, тем выше ваше место в таблице, тем больше вероятность, что вы победите и заработаете себе дофига кристаллов, которые потом вы сможете инвестировать в одежду. И кроме этого, зарабатывая достаточно много звезд, вы будете получать дополнительные вещи, потому что если вы заработаете 2 звезды, 3 звезды, 4 и 5 звезд, за каждое количество звезд дополнительно от каждого события дается награда. Деньги, кристаллы и какое-то шматье. Это очень круто. Да, не всегда вы сможете заработать 5 звезд и даже 4,
но хотя бы сколько-то нужно заработать, поэтому нужно поучаствовать в максимуме событий, в котором вы можете это сделать. Как это сделать? Первоначально, что я делаю, когда я захожу в игру, я вот получила награды, все, я начинаю составлять образы. Но прежде чем это делать, я пробегаюсь по всем событиям, которые есть сейчас в игре. Почему я это делаю? Нельзя вот просто сразу зайти и составить образ и его отправить. Ты можешь облажаться. Потому что существуют такие события, в которых есть определенные условия, которые тебе нужно выполнить. Да, есть события, где написано просто подобрать образ, но есть события, в которых тебе нужно взять какой-то конкретный топ из конкретной коллекции, конкретного цвета, фактуры, ткани, чего угодно. На это нужны деньги, особенно поначалу. У тебя будет очень мало одежды, которую ты можешь использовать, и не особо много денег, и тебе эти деньги нужно расходовать максимально эффективно. Значит, первое, что нужно сделать, это посмотреть требования к каждому событию и прикинуть, что мы можем сделать, что мы не можем сделать. Еще, это очень важно, пару раз меня прям это спасало, важно обращать внимание, когда событие закроется. Ведь у каждого события есть срок его действия. И если ты будешь отвлекаться на другие образы, ты просто пропустишь события, пропустишь возможность хоть что-то отправить, хоть какие-то баллы получить. Поэтому смотрим в первую очередь на время события, через которое оно заканчивается, и на требования. Потом, когда мы оценили уже ситуацию, нужно переходить к созданию образов. Я, в общем-то, смотрю уже первостепенно, я иду туда, где что-то требуется от меня. Не просто подобрать образ, а где нужны конкретные условия. И начинаю прицениваться к образу. Я смотрю, какой максимально бюджетный топ из подходящих к условиям я могу выбрать. Или аксессуар, в зависимости от того, что требуется. Да, к сожалению, в наших условиях не донатерских приходится зачастую выбирать самые дешевые вещи. Поэтому получается не всегда самые красивые образы. Но об этом позже. Мы пока просто составляем образ и никуда его не отправляем. То есть выбираем самые бюджетные вещи, все, мы выполнили условия и никуда не отправляем. Идем в другое событие, составляем там образ и делаем так со всем, где есть какие-то требования. Дальше нужно понять, хватает ли нам на все это денег. Если вам не хватает денег уже в каком-то одном событии, естественно, вы его отбрасываете, потому что вы не можете его выполнить. К сожалению, такое часто бывает, что требуются вещи, которые можно купить только за кристаллы, причем за какое-то бешеное количество, там 800 или 1000 кристаллов. И я например, просто не могу это сделать. Поэтому я говорю, окей, я откладываю это событие, я иду заниматься другими. Если вам хватает денег, все равно посмотрите, какая финансовая ситуация по остальным образам, потому что бывает так, что в одном образе одна вещь стоит 6000 банкнот, но, используя эти 6000 банкнот, вы можете составить 2 образа вместо одного. Поэтому, конечно же, лучше вы купите вещь в 2 других образах вещи, чем вещь для одного этого образа, потому что вы так сможете получить больше баллов. То есть это простая математика, да, нужно немножко подзаморочиться, посчитать, но на самом деле, когда ты приучаешься это делать, это уже идет машинально, и это реально работает, это помогает распределить ресурсы. Особенно поначалу. У меня сейчас больше 100 вещей, я уже могу что-то комбинировать, и практически всегда у меня есть хотя бы одна вещица из коллекции. Но поначалу у нас нет такой роскоши, поэтому нужно максимально эффективно расходовать свои ресурсы. Дальше, еще до того, как вы отправите образ, обязательно проверьте, все ли вы сделали, чтобы получить максимум звезд. Что вы можете сделать, чтобы получить максимум звезд? Есть некоторые пункты, за которые в игре начисляются дополнительные баллы. К примеру, первый пункт – это баллы за неношенную вещь. Второй пункт – это баллы за трендовую вещь. Третий пункт
баллы за вещь из текущей коллекции. Ну и можно еще получать дополнительные штучки, типа деньги или там короны за использование расходников. Это духи и блеск. Ну и самое основное, что дает звезды, это голосование игроков. Давайте разберем кратко каждый пункт. Голосование — это то, что привносит максимальную непредсказуемость в игру. Ну вот, серьезно, сравнивая два своих образа, я иногда не понимаю, почему один из них набрал больше звезд, чем другой. Потому что, например, один вот выглядит максимально там классно, другой какой-то достаточно аляпистый, потому что у меня не было особого выбора в одежде. И аляпистый набирает больше баллов, чем стильный такой прям вылизанный образ. Я иногда просто не понимаю. То есть, на самом деле, предсказать, как люди проголосуют, невозможно. Более того, я делала даже специально один и тот же образ, ну, практически одинаковый, на разные события. И, ну, голосование распределяло звезды абсолютно по-разному, хотя образы одинаковые практически. И, кстати, у событий же есть название, то есть, например, там, подготовка к свадьбе друга, или там, поход в музей, встреча с друзьями в кафе. Когда идет голосование, игроки не видят, в какой категории вы приняли участие, да, в каком событии. Да, там есть фон, и по фону можно примерно прикинуть, но там столько разных событий даже на одном и том же фоне происходит, что, ну, невозможно понять. Поэтому никто особо не обращает внимания на то, что вокруг вас, то есть фон, и на события, потому что нигде об этом не написано, какое-то событие. В голосовании просто идет сравнение двух образов. Все. И как бы можно сколько угодно огорчаться по поводу несправедливого голосования, но не нужно, потому что, ну, в этом нет никакого смысла. Стиль, он у всех как бы индивидуальный, и вкус индивидуальный, потом иногда просто глаз уже замыливается, и начинаешь голосовать за что-то более яркое, необычное, чем за то, что да, стильно, да, красиво, но это уже видели 1000 раз. Поэтому тут трудно что-то предсказать, но можно попробовать, конечно же. Кроме голосования, дополнительные баллы могут вам принести баллы за неношенную вещь. Это самый большой буст к баллам из всех перечисленных пунктов, ну, помимо самого голосования, конечно же. Добавляет он 0,75. Так, на минуточку, почти единицу. Трендовая вещь добавляет наравне с вещью из текущей коллекции 0,25 балла. Трендовая вещь – это вещь из образа трендового, текущего трендсеттера. Все эти вещи трендовые помечены огонечком в магазине и в вашем шкафу, так скажем, да. Они помечены огонечком. То есть они выделяются, вы их можете легко увидеть. А вещи из текущей коллекции, которые сейчас популярны, которые сейчас все должны использовать, отмечаются такими футболочками. Вот, поэтому тоже в этом нет проблем, чтобы найти эти вещи, вычленить их в гардеробе. Кстати, может быть такое, что одна вещь может быть одновременно и трендовой, и коллекционной. Например, сейчас коллекция «Джинсовые сны», по-моему, называется. И, допустим, если трендовым образом станет образ, где есть ремень из этой коллекции, он будет одновременно подходить под оба пункта. И вы получите по 0,25 за каждый. То есть, используя одну вещь, вы уже даете себе буст 0,5. Это неплохо. Поэтому тоже имейте в виду. Расходники есть в двух типах, как я уже говорила, духи и блеск. Они продаются и за банкноты, и за кристаллы. Каждый из них дает что-то свое. То есть какое-то увеличивает количество денег, которые вы получите за образ.
какие-то увеличивают количество корон, которые вам начислятся. Это все зависит, вы можете это увидеть прямо при покупке. Я иногда их использую, не то что прям очень часто, но бывает. Не могу сказать, что они как-то очень сильно помогают подняться в таблице. Ну, могут, да, они дают короны, как бы можно покупать, но каждый раз я не думаю, что имеет смысл. Есть гораздо более важная вещь, на которую нужно обратить внимание. Нужно по максимуму получить баллы за неношенную вещь, трендовую и коллекционную. Не всегда, конечно же, вы можете получать баллы за неношенную вещь, потому что, просто невозможно, когда ты не вкладываешь деньги в игру, невозможно постоянно покупать новые вещи. Это дорого обходится. Но новые вещи могут вам достаться за высокооцененные образы. То есть, если вы получили 5 звезд за образ, вам дарится какая-то вещь. Это просто топ. Используете потом их в каких-нибудь образах, получаете баллы за неношенную вещь. Либо вы удовлетворяете условиям какого-то события, покупая новую вещь, у вас уже начисляются баллы за неношенную вещь. Но даже если вы не можете приобрести новую вещь, наденьте трендовую и вещь из коллекции. Это небольшой буст, но он дает что-то уже. Я не выпускаю образы никогда, не использовав трендовую и коллекционную вещь. Вот просто я беру себе за правило, я должна купить, как только выходит коллекция, я покупаю хотя бы один аксессуар, который может по максимуму подойти в разные образы. И есть еще секретик по поводу того, чтобы все-таки гармонизировать, общий образ с тем, что нужно сделать для того, чтобы получить баллы. Потому что иногда вещи из текущей коллекции или трендовая вещь вообще никак не сочетается с тем, что вы составили, какой образ вы составили. Особенно если вы составляете не просто образ из головы, а вам нужно удовлетворить каким-то условиям, которые вам предлагает событие. И вы надели красивенько так все беленькое, например, шелковое, и тут внезапно джинсовый ремень. Вообще не очень. И я все равно в таких случаях его оставляю, даже если он не смотрится, потому что уповать на голосование я не могу. А ремень этот пробустит мне образ на 0,25, и это уже круто. И пусть будет хотя бы так. Но помимо того, что я могу оставить его даже видным, я зачастую скрываю такие вещи. То есть я надеваю сверху какой-нибудь пиджак или какую-нибудь куртку, и не видно под ним или под ней, что там надет ремень или там надет какое-то украшение. Поэтому пользуйтесь, надевайте верхнюю одежду. Да, вы скроете топ, который надет, но зато вы еще скроете трендовую вещь, которая не вяжется с вашим образом, а вы, допустим, можете накинуть там что-то сверху, и это будет смотреться гармонично. Поэтому тоже пользуйтесь таким вариантом, это очень классно спасает иногда. И в целом хочется сказать про вещи. Я поначалу старалась покупать вещи только тогда, когда от меня это требует события. И покупать только базовые вещи, самые базовые, которые есть из того, что предложено по условиям. Потому что сначала у вас очень мало вещей, и вам нужно как-то их компоновать между собой, чтобы они сочетались, и это все как-то гармонично смотрелось, потому что мы же не только на баллы делаем упор, мы все-таки стараемся сделать что-то красивое. Поэтому, составьте капсульный гардероб для начала, который вы сможете использовать для разных целей и составлять из них абсолютно разные образы, чтобы не лепить каждый раз одно и то же одинаково, потому что вы сами устанете от того, что у вас каждый раз одно и то же. Постарайтесь как-то разнообразить, но базовыми вещами. И в целом, не покупая вещи лишний раз, когда это не нужно, вы можете сэкономить деньги как раз-таки для тех событий, в которых будут какие-то условия, чтобы вы могли эти условия выполнить. Потому что если вы будете растрачиваться направо, налево, то вы потом просто не сможете, у вас не будет денег для того, чтобы купить вещь из какой-нибудь там коллекции, которая нужна для какого-нибудь там события. Поэтому я бы посоветовала поаккуратнее с деньгами и не тратить лишний раз, когда это не нужно. Либо тратьте, когда у вас там уже много. Мне там бывает 10 тысяч я накоплю, и
думаю, вроде как и тут у меня есть уже вещи, и там у меня есть уже вещи. Ну ладно, для этого образа куплю новые сережки, к примеру, или еще что-нибудь. То есть это уже потом придет, а поначалу приходится ужиматься. Но на самом деле за 2 недели, вот я говорю, каждый день я играю, я уже 100 плюс вещей имею. То есть это достаточно быстро все фармится. И в игре сейчас появилась возможность смотреть рекламу. Я не знаю, есть ли она у всех, но мне кажется, она должна появиться у всех. И если есть возможность, смотрите рекламу, потому что это приносит денежки. Не забывайте ежедневный бонус забирать, 1000 банкнот дают. Это находится в правом верхнем углу. Вот, вы можете нажать и получить 1000 банкнот просто так. Ну и напоследок хочется отметить ежедневные задания и достижения. Обращайте на них внимание перед тем, как составляете образы. Особенно, если вы идете на события, где нужно просто подобрать образ, у вас нет никаких требований. Зайдите, посмотрите ежедневные поручения, задания, что там нужно. Потому что бывает такое: соберите образ из 2 джинсовых вещей. Или соберите образ без макияжа. Или еще что-нибудь там, какую-нибудь используйте вещь. И эти задания не так сложно выполнять. Просто если вы будете обращать на это внимание, на них, на сами задания, вы будете держать в голове, что вам нужно, и вы сможете выполнить задание. Если вы выполните все ежедневные задания, вам дадут такую сумочку-пакетик, в котором лежат кристаллы и банкноты. Это просто супер, поэтому не забывайте тоже про ежедневные задания. В целом это все, что я хотела рассказать про эту игру. Это основная базовая информация, которая потребуется новичку для того, чтобы влететь в игру, понимая, что он делает, и быстро достичь высот. Я уверена, что у вас получится, потому что здесь в основном, чисто математика и стратегия, в общем-то. Пишите в комментариях вопросы, если у вас какие-нибудь остались, я постараюсь на них ответить. Пожалуйста, поставьте лайк, если вам понравилось это видео, если оно было полезным. Подписывайтесь на канал, если хотите встретиться со мной еще разок. И до новых встреч. Пока-пока.